Добро пожаловать на наш YouTube канал Hardrest Info, и в этом видео я вам расскажу, как войти в режим Fastboot на устройстве Realme Nerza 80 Lite. Для этого зайдемте в приложение, точнее не в приложение, одновременно надо нажать кнопку увеличения громкости, кнопку питания и перевести на пункт «Выключить питание». После чего ваше устройство выключится. Затем надо одновременно нажать кнопку уменьшения громкости и кнопку питания. Держим наши две кнопки. Отпустим кнопку питания, будем держать кнопку уменьшения громкости. Тут нажмем на кнопку питания увеличения питания, точнее кнопку питания увеличения громкости, и используя кнопку увеличения уменьшения громкости выберем пункт Enter Fastboot, нажмем на кнопку питания и будем находиться в режиме Fastboot. На этом все, большое спасибо за просмотр этого видео, ставьте лайки, подписывайтесь на наш YouTube канал и до новых встреч!